Стихотворение «Костер». Я смотрю на огонь костра, в каждой капле его искра. Я сидел и подумал вдруг: ну а мой костер виден вокруг? Освещаю ли я свой мир, или пуст мой духовный пир? Ветви, листья внутри огня. Но что наполняет меня? Есть ли кротость и мир во мне? Или брожу я в греховной тьме? Излучаю ли я Божий свет? Или, может, костра уже нет? Так прошел за вопросом час, и костер уж почти угас. И тогда, в полуночном сне, Иисус рассказал все мне. В людях Бог разжигает костры, освещали свои чтоб миры, и в кострах этих вместо ветвей радость, верность и духа елей. Но костры затухают порой, и тогда нужен метод другой, метод кротости и покаяния, над плодами грехов раскаяния. Но зажжется опять твой свет, сам Господь тебе даст ответ, ведь Он Сына отдал, возлюбя грешный мир за тебя и меня. Я проснулся, присел к костру. Время близко уже к утру, и сказал я: спасибо, Бог, что в вопросе моем помог. Друг, проверь ты костер души, не откладывай, но поспеши. Пусть он ярко горит всегда, не потушит неверья вода. Я смотрю на огонь костра, в каждой капле его искра. А костер твой горит? Проверь и открой Иисусу дверь. Аминь.